Председатель парламентской фракции «Слуга народа» Давид Арахамия записал видеообращение, в котором поддержал в тюрьме бывшего президента Грузии Михаила Саакашвили. Видео было опубликовано в телеграм-канале Саакашвили. Сейчас Саакашвили находится в грузинской тюрьме. Арахамия от имени партии заявил, что требует освобождения Саакашвили. Кроме этого, он рассказал об успехах экс-главы Грузии в стране. «Я Давид Арахамия, глава президентской партии «Слуги народа» и лидер парламентского большинства. Записываю это видео, чтобы выразить свою поддержку председателю Национального совета реформ Михаилу Саакашвили. Мы требуем, чтобы его немедленно освободили. Я недавно был в Грузии и видел огромные достижения и все те огромные объекты капитального строительства, которые были построены Михаилом. Михаил действительно реформатор и продвигает очень много реформаторских идей здесь, в Украине. Михаил, Украина с вами. Вы нам нужны. Ждем вас дома», – заявил нардеп. Стоит отметить, что возвращение в Украину станет для Саакашвили шансом восстановить свою политическую деятельность.